Вот это письмо пришло с Восточно-Казахстанской области, город Шемонаиха. Ну, с Казахстана это мои земляки, мне всегда приятно. И они всегда интересно пишут. Ты уже зачитай поподробнее, пожалуйста. Они пишут: люблю русские и украинские песни, каждую субботу слушаю «Искры камина», почти все песни выучила наизусть, пою их вместе с вами, они создают праздничный настрой, восхищают, для меня это как оздоравливающий заряд, таблетка. Они вдохновляют меня, и я пишу сама стихи, и на них придумываю мелодии и пою. И вот здесь стихи, я не буду их зачитывать, они очень интересны, но здесь достаточно много. Дорогие друзья, нам всегда приятно получать письма с откровениями, стихами, сочиненными самими корреспондентами. Мы всегда будем на наших передачах отмечать такие письма, будем высылать диски с песнями нашего клуба, областного клуба гармонистов. Допустим, вот такой вот диск мы уже высылаем автору этого письма. Здесь песни с концерта памяти Виталия Абрамовича Вольфовича «Искры камина». А вот этот диск, это видеодиск, это концерт в Кременкуле фестиваля, который прошел в августе месяце. Здесь все исполнители из Москвы, из Санкт-Петербурга, из Перми, из Новосибирска. Поэтому мы с удовольствием авторам вот этого письма высылаем вот эти диски. И вот еще одно письмо, которое пришло из Челябинска от Серебряковой Ларисы Васильевны. Я вас благодарю за поздравления моих родственников и друзей, которые прошло 1 октября 2016 года, в день празднования Дня пожилого человека. Это было очень приятно, как родственникам, так и мне. То есть вот люди поблагодарили за то, что мы уже включили их просьбу в программу. И я думаю, что вот это письмо тоже нужно отметить подарком, потому что это уже второе письмо от этого автора. И вот Серебряковой Ларисе Васильевне мы высылаем тоже 2 диска. Один из них это ансамбль Митрофановна. Это вот последний диск, который вышел буквально недавно. Называется он «Отшумела зеленая масть». Здесь все новые песни Митрофановны. Очень хороший звук и очень красивые песни. И тоже аудиодиск памяти музыканта. Называется диск памяти Виталия Абрамовича Вольфовича. Здесь все исполнители этого концерта. Вот это письмо пришло из города Карталы, поселок Локомотивный. Написала Ильина Татьяна Григорьевна. Она пишет: «Я не перестаю удивляться, как правильно у вас построена программа «Искры камина». Весь репертуар подобран в соответствии с желаниями тех людей, которые просят исполнить ту или иную песню. Посмотрев передачу, хочется не только петь, но и жить, улыбаться и веселиться». И еще одно письмо. В начале ноября у нашего любимого ансамбля «Уральская рябинушка» из города Миаса творческий юбилей. Хотелось бы еще раз посмотреть сюжет, снятый вашей программой 10-10-15 года, и услышать в их исполнении нашу песню. Вообще очень приятно получать такие письма и ставить снятые сюжеты. Потому что такие хоровые коллективы, которые, как из Миаса, надо их поддерживать. И мы с удовольствием поздравляем вас с юбилеем. И мы нашли в архивах вашу песню и с удовольствием ее включаем. А над речкой, понад полем ветер молодой поклонился хлебом, солью празднику долой. Как вино в простых ромашек песня хороша, и гуляет нараспашку русская душа. Гуляй, Россия, гуляй красиво, а мне по сердцу характер твой. Кому на зависть, кому на диво, гуляй, Россия, гуляй и пой. Кому на зависть, кому на диво, гуляй, Россия, гуляй и пой. Щедрый стол накрыт богато, удали размах, и парит душа крылата на 7 ветрах. Всем друзьям тут хватит места, некогда тужить. Будем вместе, будут песни, значит будем жить. Гуляй, Россия, гуляй красиво, а мне по сердцу характер твой. Кому на зависть, кому на диво, гуляй, Россия, гуляй и пой.
Вот пришло письмо, пишет вам Самарина Татьяна Викторовна из города Челябинска. У нашей любимой мамочки Потаповой Натальи Георгиевны, проживающей в поселке Рымнинском Брединского района, 4 октября был юбилей, 60-летие. И мы, бабушка, муж, дети и внуки, хотели бы ее поздравить через вашу передачу. Песней Натальи Реневой «Одолжила».